все районы, в принципе, почти что в большинстве своем грамотно отработали, отослали нам обратные данные, и именно мы их и опубликовали. Если и в тех данных, обработанными районами, есть какие-то погрешности, мы раз в неделю и вносим поправки, то есть мы предлагаем в отдел благоустройства в районе, либо в коммунальном предприятии благоустройства передать э, добитки, какие есть, если вдруг они там у нас идут. Как... У нас в списках на демонтаж идет исключительно две категории. Первая – это новоустановленные мафы, те, которые стали после апреля 2013 года, и которых нет на ортофотоплане, не могут прокрутить его И те мафы, которые находятся на зеленых зонах. Мы были обязаны публиковать, чтобы, э, скажем так, собственники мафов понимали, что на зеленых зонах мафы находиться не могут. Если есть какие-то погрешности, относительно этих всех данных, то пожалуйста, в отдел благоустройства, либо в департаменте, либо в коммунальное предприятие, предоставьте довидки старых мафов, и после этого мы их исключим из списка демонтажа. Они могут стоять, Что нет? касается зеленая зона, секундочку, да, что касается зеленой зоны, это мафы, которые находятся на территории, где баланс является УЗ. Это управление темным по сожалению они все, доходят. все Нет, на УЗ. Не все стоят на УЗН. У нас из тысячи 100, э, находились на территории УЗН 500 штук. Я скажу, что их мы на данный момент кран туда не поедет, демонтировать не будут, но чтобы прекрасные районы видели, о том, что данные мафы находятся на зеленых зонах, а соответственно необходимо принимать решения по ним в том числе. Да, на, самом, на самом деле, насколько я помню, в свое время, когда был еще депутатом районного совета. Те мафы, которые устанавливались на зеленые зоны, платили компенсацию. А теперь, штраф, да, штраф, а теперь штраф, получается, штраф. Получается, получается так, что маф поставили на зеленую зону, согласовали с УЗН, заплатили компенсацию, а теперь будет демонтирован. Кто вернет ту компенсацию, которую в свое время а платили? А Благоустрые территории. Поэтому, опять же, здесь очень важно индивидуально подходить к каждому мафу. Поэтому и те мафы, которые вот поданы на демонтаж по нашему району, то, что я вам зачитал, естественно, какая проблема на рабочей группе сейчас это рассмотреть? Мы этим и будем заниматься э, в том числе. Вот это вот расписанную вещь по э, мафам, которые имеют документы там и так далее. Завтра они будут поданы э, в департамент и там отметят э, вот эти мафы. А по спорным мафам, да, то есть как бы по всем остальным, ну, будем тогда работать и будем с вами э, общаться. По зеленой зоне. Ну, на самом деле, как бы да, достаточно большой да. О том, что какие-то есть документы. Вот, мы Покажите. по ним будем отдельно работать. Покажите лучше. мне хоть один МАФ, который за последние три недели мы департаментом Блукус или КП Блукусу демонтировали, который был на ортофотоплане. Таких нету. Мы демонтируем тех, кого нет на ортофотоплане. Сейчас, там была рука Максима, да, давайте поищу. Когда вы мне в э, оболоне сказали, что на ваших данных суть общественных слушали, были только одни предприниматели, а не было общения. Ну вот на первых, да. Я хочу сказать, что на самом деле э, общественность э, и предприниматели, они всегда могут найти общий язык. На самом деле на сегодняшний день, вот, допустим, есть Василь Савич, есть э, Татьяна Николаевна. é